Здравствуйте. Привет. Привет. А что у вас сзади за герб такой, флаг непонятный? Что это такое, объяснить можете? Это? Флаг 53-й Амбер. А, вы военный? Нет, сестра воюет. Сестра? Я понял. <свы> ну, удачи вам. А ты откуда будешь? ЛНР. Что что? Луганская народная республика. О, да. <свят> это где? О, ну, это бывшая Луганская ты область не Украины. Попался. Не Быль, на а ну сейчас открою карты, посмотрим Луган Луганская, как ты говоришь ЛНР, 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 ЛНР. Нету результатов на картах. А что, где это найти? Ну, на, карта, на, на, картах нас нету, но мы есть. Понял. Это как, слушай, есть, существует, блин, в фильмах показывают. не, я в GTA играю, вот GTA 5, да? И там вот есть город. лос антосом называется. Но его что-то по факту не существует. Это и вы живете, получается, где-то чего не существует. Да, давай говорить вот так, де юре мы не существуем, но де факто мы есть и живем как-то. То есть де факто вы выживаете, де юре у вас не существует. Ну да, и что? Ну и что с этого? А слушай, у вас там такие же самые проблемы с водой, как в соседней э мегареспублике. Так ее ж не существует, а... Со... Так не, ну типа это же другая цивилизация. Ну причем, ну ты же уже начинаешь говорить о несуществующей республике, когда говоришь, что ну какая разница, ну проблемы везде есть. Не, нас... так мы же с тобой определили, что де юра не существует, де факто там кто-то проживает. Да, ну вопрос следующий был, нет у нас проблем с водой, приезжай наберу. А в ДНР есть проблема? Ну возможно, честно не знаю. Да что вы между республиками не коммуницируете? Ну в смысле, я с республикой не, в контакте не нахожусь. А вы получается какой-то отдельный народ луганский, а соседи ваши отдельный народ донецкий? Ну, к чему ты клонишь, я не пойму. Это вообще глупые вопросы, как бы. Ладно. Вы в 2014 15... году у вас были какие-то референдумы? <клёх> вопрос? Давай вопрос, А что в Одессе? Чего вы не контролируете вот это? Канализации там у людей текут. Ну, почему? Не, ну, пон... не, не понял. А ну, поподробнее. Ну, поподробнее вы видели, там позаливала улица. Ну, был, были дощи, да, уже, уже нормально. Да не дощи, говорят, фиг... выходили, потому что позабивалось. В смысле, вы что, не в курсе? Это вам по телевизоре такое 24 на 7 показывают? Это украинское телевидение, которое можешь в интернете включить и посмотреть. А ну давай я впишу, что мне вписать? Ну, напишите потопы, потопы в Одессе или как там, Потопы, я не знаю. Давай я впишу на русском. Потоп в Одессе. Свежие новости поищем. На украинском пишите. Пову, хорошо. Паводок, паводок в Одессе. Давайте. Фк Написать. А то не что, 15 сентября в 2024 году, 5 сентября в 2024 году, когда дощи шли. Ну, так и что? А ну подожди, а ну вот десыты напишите мне в комментариях, у вас там действительно а у вас такая беда там? Че я подписчиков спрошу? Но раньше нельзя было. Тас, не, я просто зашел в Google, за 2025 год ничего нет. Я еще зайду в этот, в телегу, впишу Одесса. Одесса. И посмотрю, не знаю, какую-то там открою Одесса. Во-первых, я не давал а, ты же понимаешь, что те, которые проживают в деюра несуществующем государстве, не имеют права. ты смеешься. Международное право как личность, как человек я имею. Я не... Ты с ним... А у тебя паспорт украинский еще есть? ты понимаешь, что я тебе могу в суд на тебя подать международный? Прикинь, на тебя человек с непризнанной республики подаст в суд. Вот это будет, да? Де Юре Оралова называется. Не, ну слушайте, я чтобы выехать в страны Европейского Союза, чтобы туда куда-то принести дело и подать заявку, тебе нужно получить, тебе нужно паспорт украинский взять. Потому что с твоим несуществующим паспортом тебя никуда не пропустят, а тебя не примут, даже заявление, понимаешь? Вот, но я думаю, скорее всего, у тебя под подушечкой паспорт гражданина Украины и загранпаспорт еще на... есть. У меня загранпаспорт Украины есть, загранпаспорт России есть и обычный украинский российский паспорт. А у тебя, слушай, у тебя в российском паспорте прописка какая, луганская? А какая тебе разница? А, -а, а, если Луганская тебя не выпустят за границу. А вот если ты там вписал краснодарскую или воронежскую, возможно тебе даже дадут и визу. Как ты красиво базари, слышишь? Слушай, я уже пролистал просто ленту, понял, в телеге. Уже за неделю пролистал. Здесь нету ничего. Хотя в принципе типа публикует э, всю информацию хайповую. у тебя в голове? Иди на... а Ты что, обиделся? Ты откуда, сам? Из Украины. Понятно. Боитесь сказать откуда? Город Дома Крама Краматорск, Донецкая область. А я город Горошковка. Это где? Донецкая область, город Дружковка, слышал? А, Дружковка. Я услышал, я услышал Грушковка какая-то. Так вы откуда? Из Донецкой области или из ДНР? -и? Из Донецкой области. Из Украины? Из Донецкой области. Ну так я пытаюсь понять, Украина или... ДНР. А, ДНР? -и? ДНР, да, ДНР. Сходил сегодня, слушай, в туалет. Дневную норму Донецка слил. Извиняюсь, не хотел. Скоро будет ДНР в вашем ПНР. <свист> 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 ну давай. За твое здоровье. Да, выпей за мое за здоровье. Дружкивка, дружковка, я помню, понял. Дружкивка, так, да. Так И слушай, что там с водой случилось? Так не могу понять. Ну бывает, бывает. Чу? А слушай, ты в 2014 году выходил на референдум? Ну а как же? Ты голосовал за что? За отсоединение от Украины. За независимую республику? Да. А как вы так взяли и в 22 году про свою независимость? Ну бывает так. 8 лет жили себе независимы, пришла Россия, забрала воду, разобрала шахты, предприятия, еще и войну развязала. И теперь вы полностью по уши зависимы от России. Бывает, бывает, бывает. Вот это вот это Путин нал народ. Вас еще там есть Душилин, который ох, хорошо себе нам ворвал квартирку в Москов Сити себе прикупил, дачи себе там куда? Куда? А, как ты молодец. относишься? Как ты относишься к Душилину? Молодец, молодец. Душилин молодец. А, а вы дружи... дружите с Луган? Я не знаю, кто такой. Ну, ЛНР. Луганская народная республика. Ну, ЛНР, да. да. Дружим. О, а что вы не стали единой Новороссией? Почему вы разделились? Знаешь, ты скоро будешь и ЛНР, и ДНР, будешь просить вот так, дай, простите меня, Господи. Вот не пройдет и полгода. Помнишь, Блин, знаешь, знаешь, что я с такими как ты общаюсь? Внуки когда-то будут мне задавать, слушай, ты общался с мифическими существами? Я буду говорить внукам, да, с дынеры и злынеры. Были когда-то как такие мифические республики, и там мифы проживали под названием Будет что рассказать детям и внукам, прикинь? Слушай, а як тебе звати? Сармат мене зовут. Сармат? Да. Щось не українське. Так я не українець. Я русский. Азвітіля. Я російський. Родом із Росії, Хакасія. Да ти що? Да. З Росії? Ну, родом я там родився. Понятно. Знаєш що, у нас є Шереметьєво. Ти там не пройдеш. Ну, Зачем мне в Шереметьєво? Ну, в Шереметьєво у нас проходит, щоб У меня на Донбассе раньше был красивый аэропорт, так русов с 14 по 15 год полностью по ноль снесли. И за 11 лет независимая республика под названием ДНР не сумела построить новый, новый аэропорт. Да, за да. Луга я даже и говорить не буду. Сейчас все проходят Шереметьево, и ты там будешь проситься, чтобы тебя приняли в Россию. Ну, тебя, дружба, Никогда. Тебе можно в воду отправить, я не знаю. Да. А ты слушай, это правда, что у вас сейчас дефицит на пакетике одноразовые? Да. Да, вы с... в пакетике. Это ужас. Слушай, мне на самом деле жаль людей, которые живут там, не ждали Россию, но живут, потому что ну, типа они хотят жить у себя просто дома, да, вот у себя там, где они родились. И жаль людей, которые ждут. Потому что там миллионы сколько на Донбассе, Донецкая и Луганская область, проживало 7 миллионов 600 тысяч человек. То есть вместе взятых на момент 2014 года, 13-14 А Сейчас проживает менее 2 миллионов, то есть свыше 5 лям уехало из-за присутствия русских. И ситуация ежемесячно становится все хуже и хуже. Отсутствие элементарных вещей, как воды, бензина, это просто ужас. И все это из-за нескольких тысяч... Прикинь, несколько тысяч... Вот, испортили жизнь миллионам, которые жили ходили в детские сады, в школы, в университеты, занимались спортом, квартиры строили, планировали будущее, развивали этот регион, работали в шахтах. И вот эти несколько тысяч, включая тебя, вы испортили жизнь. Развивающий регион превратили в советскую колонию. Прикинь, я в ДПИ учился и потом стал ректором института ДПИ. Прикидываешь? Что? Я стал ректором института ДПИ. Не, ну я слышал, что там в ДНР, в ЛНР у набирають набирают на должность математика, финансиста. Я был еще, я был еще при Украине. А, при Украине ты был. А, да. ну тогда понятно. А сейчас ты кем? Тоже ректор. Понял. А я работаю вот в Славянске на, водо, на водоканале. Ну, Славянск буде наш. Никогда. Я на водоканале работаю. Воду таким как ты включать не буду. Всем Конечно. включу всем включу, твою, всем включу, нам вода всем твоя. твоей хате от, специально отключу, чтобы не шла в твою хату вода. Вода. Да, твоя нам не нужна. Она не моя. Вода она не является собственностью. Придет с России вода. Что что? С России придет. Уже шла из Дона. Да. На... Слушай, россияне не, не жмемют. Вот, сперва сказали, мы сделаем современную инфраструктуру, пустим воду в ДНР. Взяли из каких-то городов самый, самые трубы, взяли советские турбины, которые давным-давно не работают, что-то там покрутили, не посмотрели, что река Дон находится намного ниже, чем весь, вся Донецкая область. Трубы провели. Эти трубы начали текти. Сказали, проблема в том, что протекают трубы. И еще есть какие-то э, эти роднички. Знаешь, был Макеевский родничок. Вот. Диверсанты. Но ну, окей, вопросов нету. Начали желатать вот эти дыры. Начали запускать эту воду. А как оказалось, силы это в турбинах нету. И к чему пришли? От Киева за три дня до воды раз в три дня. В Макеевке меня сын, депутат Народного совета. Какого? Народного. А что у вас все связано с респ... А А У вас школы народные? Да. Вот ты идешь народная школа номер один. Ты знаешь, Макеевка это мой город. Это я, кстати, народ в родничок. Да. Ну и да. все. Молодец. Молодец. Расскажи мне, мне вот иногда, вот знаешь, когда попадаются э, э, люди с этого, ты, ж, ты, ты, получается, с Дружковки куда уехал? В Макеевку. В Макеевку, в каком году ты э, с Дружковки уехал? У -у -у, потом Донец. Ну, в каком вот году это я? было? А? В каком году? 90. А, я думаю, ты говоришь, дружковка, дружковка, я думаю, она не оккупирована российскими войсками. Ты давным-давно живешь, получается, там. Да. Ты в частном секторе живешь или в или в квартире? Сейчас я депутат городского совета. Ну, я понял, ты живешь в частном секторе или в квартире. У меня сейчас дом большой. А, дом большой. А чей дом отжали? Ну, отжал я в этого украинского депутата. Понятно. Ну, это слушай, по ДНР, по ДНР. Расскажи мне, что-то. Расскажи мне что-то интересненькое, слушай, с вашей мифической республики. Ну а что мне рассказывать? Республика как республика отделилась от Украины. Провели референдум. Ну я бы, слушай, я бы пообсуждал там легитимность, там юрисдикцию. А референдум знаешь когда будет? Подожди, я бы обсудил вот эти моменты, типа юрисдикция, референдумы, документы, законы и так далее. Но с мифической республикой обсуждать это же бессмысленно. Это же нужно сперва, знаешь, открыть, открыть Конституцию, законы прочесть, поинтересоваться, чтобы дискутировать с кем-то. Ну а если люди образовали какую-то там республику, не зная законов, так я и не могу обсуждать эти законы с этими людьми. Слушай, 14. Году был референдум не по право. закону ОООООООН. Понял? Все. Ого, слушай, я знаю такой закон. Право на самоопределение коренных народов. О, а, ну поск... а ну подскажи мне, а подскажи мне, какие коренные народы проживают в Луганской и Донецкой областях? Донецкий и Луганский народ. Так не существует таких народов. На существует, видишь? Ты же, ты хотя бы смотрел, э, ты хотя бы, э, см, ты понимаешь, что он вас не признает, вас не признает организация Объединенных Наций, потому что вы или россияне, или украинцы. У россиян есть Российская Федерация, у украинцев есть Украина. То есть ни россияне, ни украинцы не могут ссылаться на Конвенцию о правах коренных народов. Они не могут создать еще какую-то республику, потому что у них уже есть своя республика. На Донбассе и в Луганской области не было каких-то коренных народов. Вот таких, которые могли бы ссылаться на конвенцию. Это во-первых. Но во-вторых, я же говорю, это же бессмысленно обсуждать юрисдикцию. Ты за 11 лет не поинтересовался терминологией коренные народы. Ты не открыл конвенцию и даже не прочитал, можно ли или нет. Понимаешь? Именно поэтому я говорю, лучше расскажи, что у вас в мифической республике происходит. Не ссылайся на конвенции, это бессмысленно. Ты их не читал, ты не понимаешь терм тер терминологию. Ты все сказал? Да. Ты знаешь, чтобы меня признало какое-то ООН, я не должен признавать какое-то ООН. Вот такое им о, он. Так ты же ссылался на декларацию о правах коренных народов. Зачем ты ссылаешься, если ты не соблюдаешь? Подожди. То есть ты, ректор, я так понял, обучаешь студентов, бог ты мой, э, вот этой информацией. И ты говоришь так следующее. Мы в 2014 году собрали коренной народ Данте и Луга и образовали две республики на основании декларации о правах коренных народов. После чего ты им говоришь, но мы ни в коем случае не признаем ООН, ООН нам не указ. Это такая образовательная система там? Секунды, скажи, Косово, Косово, кто собрал и кто выключит? Так там косовары коренные народы. Понимаешь? Там отдельная есть нация, косовары. А в Луганской, Донецкой области нету отдельной нации Донецкой и Луганской. Там проживают украинцы, россияне и другие люди, которые понаехали в Украину, получили гражданство. Ты же Видишь, я же говорю, бессмысленно обсуждать терминологию и какие-то юридические процессы. Ты ректор, ты по услышь, что ты говоришь, на что ты ссылаешься. Косовары такие как на... нету. Косовары жили в одной республике. Ты понимаешь? А их приняла Америка. Как сказали америкосы, так и будет. И как скажут америкосы, так и будут. Ты мне голову не морошь. ты... А, так что, воду включили? Ты куда ушел? Да я здесь. А, я думал, воду включил, ты пошел себе нали... наливать. Да я чаю налил. Ну, дальше, я тебе ответил по поводу коза. Тем более, слушай, вот по российской методичке, пропаг по пропаганде, вот все время говорят, вот мы могли референдум провести в Крыму, в ДНР и ЛНР, потому что вот что-то произошло в Косово. Но все время Российская Федерация пытается сравнить две несравняемые ситуации. В Сербии, где проводилось. проводилось населения. И люди решили отделиться и стать частью независимого государства. И Донецкая и Луганская область, а также Крымский полуостров, где Российская Федерация начала этот конфликт, вела свои гибридные войска. То есть все время Российская Федерация пытается вот перекрутить факты, якобы ссылаясь на какую-то конвенцию. Я тебе уже объяснил. Не сравнивай события, прецедент в Косово с событиями, которые были в Луганской, Донецкой области и в Крыму. Вы, не вы, а Россия, она напала сперва, развязала конфликт и провела какой-то референдум, ссылаясь на прецедент. Но нету, нету коренного народа, до... такого нету. Там украинцы, россияне, белорусы, армяне, другие народы проживают. Все они уже имеют свое государство. Они не имеют права ссылаться на эту декларацию и образовать дополнительно второе свое государство. Да, давайте так. Россия напала на Украину в 2014 году дата точно 19... Точная 19 февраля 2014 год я такой даты не знаю даже. ну слушай если бы за 11 лет хотя бы ты раз открыл декларат, декларацию про Усунение российской агрессии э, – это постанова Верховной Рады Украины. Там четко написано, почему именно дата 19 февраля четко расписано, Почему Российская Федерация является агрессором? Агрессия mm -hmm. началась в акватории Черного моря. Ага. Агрессия началась в акватории Черного моря э, вдоль границы э, с Крымской автономией, после чего перешла уже на те, беспосредственную территорию автономной республики Крым. Я же думаю, за 11 лет ты смотрел, видел вот эти медали за возвращение Крыма, которые Министерство обороны вручало. Ты ж вроде взрослый мужик. Ты, ну, ты видел медальки, которые Министерство обороны вручало? Медальки. У меня медальки есть. Что я 40 медаль есть. Понимаешь, 40. Го года. Я орден этого. Ну, не я Да, не, я говорю за официальную информацию. Медаль от Министерства обороны Российской Федерации. Дата 20 февраля 2014 год Шойгу подписывал. Он же с фотографиями стоял, с этими медалями. Лавров прокомментировал, почему дата 20 февраля. Он сказал, mm -hmm. ну, это, возможно, техническая, техническая ошибочка. Mm -hmm. Рек, ректор и сын депутат. Кто управляет этими республиками? Люди, которые ну, никогда не открывали ни Конституцию, ни законы, ни ООН, какие-то там уставы. Но ссылаются на них почему-то. Про медальки. Ладно, покажу, чтобы, ну, типа, не... Смотри, Нет, про... Же... Медаль. Нет, ты понимаешь? За. возраст. У меня медальки есть. 44 -го года, 45-го. Да нет, зачем? Ну медаль чё? за возвращение Крыма, смотри. О, вот ну, она. Ну, Мед... ну и что это? Дата начала оккупации 20 февраля 2014 года. Вот дата. Ну так у меня есть такая медаль. Шо, не, не нет, смотри, возвращаю? я тебе говорю, я в тебе ссылаюсь на официальную какую-то информацию. Uh -huh. Министр обороны на момент 2014 года Шойгу Сергей, да, он сам вручал эти медали. Это, это же можно понимаешь, что эта информация опубликована на российских официальных ресурсах, потому что сперва нужно тендер выиграть, далее компания, которая выиграла тендер, эти медали начинает производить, после чего еще и дополнительно Э, публикуется стоимость заказа. То есть, это все на официальном уровне доказуемо. Ты понимаешь, я был тогда в Крыму, у меня есть такая медаль. Тебе показать. Ее? Покажи, покажи. Давай. Вот сейчас, сейчас жена спит. Я не хочу ее. Давай, убить. давай, давай, покажи. Эту медаль получило приблизительно 700 человек. Это российские военнослужащие, которые находились на территории Крымского полуострова под прикрытием, а также те, которые дополнительно были переброшены. Ага. <laughs> Кажется, хочешь, я тебе покажу такую монаделону, тоже, я там тоже был.